Знаете, какие привычки у людей с высоким IQ? Первое, они разговаривают сами с собой, так как это помогает лучше думать и легче решать проблемы. Второе, у них высокое чувство юмора. Они любят шутки и забавные вещи. Это делает их креативными. Юмор помогает лучше справляться с трудной ситуацией. Третье, им нравится одиночество. Время провождения в одиночестве помогает глубже задуматься и больше узнать о себе. Четвертое, они очень открытые люди. Открытость означает, что вы готовы рассматривать новые идеи, которые помогут решить кучу проблем и придумать что-то новое. И пятое, они не жалуются. Они предлагают решения. Сосредоточенность на решениях помогает быть более активными и вносить позитивные изменения. А вы узнали себя?